Мы решили сегодня по приезду не отсиживаться в отеле, а сразу пойти чуть-чуть окрестности посмотреть, так как в центре самом живем. Решили зайти вот здесь, Убуд Палас называется, в самом центре Убуда. Убуд Палас находится в самом центре. Это королевский дворец, где время будто остановилось. Это место, где до сих пор живут потомки балийских правителей, но туристов сюда пускают без проблем. Здесь каждый уголок пропитан традиционным искусством, резные ворота и сад с экзотическими цветами. Днем это тихое место для прогулок, а вечером здесь проходят завораживающие балийские танцы. Если вы будете в Убуде, заглянуть сюда просто обязательно. Посмотрели, прикольно, исторический храм такой в центре самого Убуда. А на главной улице здесь вообще пробки жестокие.